A galera tá no clima, todo mundo quer dançar. Uma mina me chamou, disse faz o tchá-tchá. Perguntei o que é isso, ela disse eu vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia me pegou. Meninas explodiu, tocandinha, no Nordeste as minas faz o verão pegar. Então faz o tchá-tchá, Brasil inteiro vai cantar. No Brasil, Marcelo, eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 cheguei na balada, doidinho pra gritar. A galera tá no Что я вас увольняю, здесь слишком близко. Uma mina me chamou e disse faz o tchu-tchá-tchá. Perguntei o que é isso, ela disse Остальное не зависит от нас. Повезет или нет, я определен. Если веришь, значит передашь. Я для тебя абсолютно реально. О том, что я твоя кровь и я твоя кровь. Вы сдохнете в конце года! Я отвечаю, блин! Это уродец! Нормально что сделать. Нормально для меня. Так, надо что-то сделать. А, ну да, я что, не вечер, а утро. Белой ночи. Питер. Санкт-Петербург. Это не у нас. Город сгорелся. А если он на деревне пойдет? Куда? На деревне. Не Потом, пойдет. что он шла. А вот эти будут гореть. По звуку перегрузка. Нифига себе, уже здесь тепло прям. Хоть на телефон снять, да? Камера у меня полетела. 3D камера. 3D камера? Да, 3D. Ты в третью смену не поедешь? Третью? Нет, я на 30.
поближе.